Всем привет! Вы на канале Автозвук.ua. Сегодня у нас будет согревательно-развлекательный обзор, в котором мы будем готовить самый настоящий автомобильный чай. И для этого нам понадобится специальный автомобильный чайник. Аналогичное видео у нас было примерно несколько лет назад. Успешность эксперимента можно назвать простым словосочетанием 50 на 50. Но тем не менее автомобильные чайники продолжают свою экспансию, появляются новые модели. И лично меня не покидает надежда, что все-таки может появиться достойное недорогое устройство, с помощью которого автомобилист в дороге сможет приготовить себе горячительный напиток, либо запарить мивинку. Автомобильный электрочайник отличается от домашнего, конечно же, способом подключения, меньшей потребляемой мощностью, и меньшими габаритами и объемом. Конкретно в этой модели отсутствует подставка или, так сказать, док-станция, как в обычном домашнем чайнике. То есть для того, чтобы с чайника налить кипяточек, его нужно будет отсоединить от бортовой сети и вместе с кабелем куда-то переносить. В принципе, длина кабеля здесь 1,5 метра, и если емкость, в которую необходимо налить кипяток, находится в этом радиусе, то чайник можно и не отключать. Конструктивно данное устройство полностью дублирует ваш привычный домашний электрочайник. Здесь также есть кнопка включения, светодиодная индикация, окошко с делениями для того, чтобы знать, какое количество жидкости находится в чайнике. Крышка с кнопкой фиксации. Также предусмотрена фильтрующая сетка для того, чтобы накипь не попадала в напиток. И самое интересное, данный чайник у нас не спирального, а дискового типа. Дисковые нагреватели по сравнению с спиральными более эффективные, на них собирается меньше накипи и эту накипь проще удалять. Но как это все работает на практике, особенно скорость закипания водички, мы еще не знаем, но обязательно ознакомимся с этим моментом. Также я прекрасно понимаю, что у большинства из вас есть специальные супертермосы, которые держат воду в состоянии кипятка на протяжении месяца, и никакие чайники, дополнительные устройства вам не нужны. А если и нужны, то вы можете обойтись обычным кипятильником. Но тем не менее существуют и люди, которые хотят пользоваться какими-то новыми устройствами, кому-то просто интересно, а кто-то хочет сделать прикольный подарок. В принципе, вещица, на мой взгляд, если она окажется рабочей, имеет массу применений. Ее можно возить с собой в автомобиле, если вы не желаете приобретать горячие напитки в точках продажи. Такой чайник можно брать с собой на природу, в том случае, если вы возите с собой запасной аккумулятор, либо у вас есть пауэрбанк с прикуривателем, от которого можно подключать различные устройства. Потому что даже находясь на природе, для того, чтобы приготовить чай или кофе, вы не будете разводить костер. А вот такой маленький помощник может быть кстати. Поэтому на данное устройство также есть определенный спрос, и я считаю необходимым протестировать этот чайник и посмотреть, на что он способен. Я очень сильно надеюсь, что нам удастся вскипятить в этом чайнике воду или хотя бы довести температуру до значения, необходимого для заваривания чая. А для измерения температуры я буду использовать специальный термощуп, который в первую очередь предназначен для применения в духовых шкафах, наверное, и этот термощуп может измерять температуру до плюс 300. Нам же будет достаточно плюс 100. Для эксперимента мне понадобится немного воды. Я взял 2 стакана по 300 мл, то есть с учетом того, что чайник у нас имеет максимальный объем 1 литр, мы наполним его больше, чем наполовину. У меня есть немножко зеленого чая, оптимальная температура для его заваривания 80 градусов, но я все-таки надеюсь на кипяток. Также есть ложечка, термощуп и так далее. Подключать чайник я буду к блоку питания с максимальным током 33 ампер, но нам столько не нужно. И в принципе я предварительно провел замеры. Получается, что этот чайник от данного блока питания, который некрасивый и в кадр не попадает, потребляет около 110 Вт. Максимальная потребляемая мощность 150 Вт. С учетом того, что здесь у нас не установлен предохранитель, устройство будет нагружать непосредственно бортовую сеть автомобиля. Обычно на прикуриватель ставится предохранитель номиналом 10 ампер, и при выключенном зажигании максимальная потребляемая мощность чайника может составлять 120, 126, 128 Вт. То есть 110 Вт это практически максимум, но с небольшим запасом, чтобы не пострадала электросеть. При включенном зажигании его мощность может немножко подрасти до максимальных заявленных 150 Вт.
Этим экспериментом уже заинтересовалось космическое агентство НАСА. По-видимому, в космосе тоже нужен теплый чай или кофе, и поэтому они нам прислали суперточный лабораторный щуп для того, чтобы мы точно измеряли температуру. Здесь погрешность буквально полградуса. В обоих стаканах очень холодная вода. Я набирал воду с кулера, имитируя ту ситуацию, что чайником вы пользуетесь зимой, вода у вас лежит в багажнике холодно, и вы так же, как и я, будете кипятить абсолютно холодную воду. Температура воды у нас примерно 14 градусов и падает ниже. Я думаю, это не критично, здесь уже понятно, что вода действительно холодная, и я не взял какой-нибудь кипяточек. То же самое можно сказать и о соседнем стакане. Здесь температура воды такая же, как и в предыдущем. У нас произошла смена кадров, но ни в коем случае не смена стаканов и уж тем более не смена воды в них. Температура воды по-прежнему 13-14 градусов, как в первом, так и во втором стакане. Сейчас жидкость из этих емкостей я переливаю в чайник. И благодаря той шкале, которую мы видим в окошках, мы будем знать точный объем. Я как раз почти угадал, у нас получается 600 мл. Очередная смена кадра, но вода в чайнике по-прежнему холодная. Ее температура немножко поднялась, пока мы настраивали камеру, но тем не менее не критично. То есть температура воды сейчас 17,2 градуса. Я бы оставил термощуп вот в таком положении, но при открытой крышке вода будет закипать медленнее. Поэтому крышку все-таки закрываем, подключаем чайник к сети. Включаем его, у нас загорелся светодиодный индикатор. И теперь ждем хотя бы 5 минут. Спустя 5 минут проведем повторный контрольный замер. Прошло 5 минут, чайник исправно потребляет свои 110 Вт. По тактильным ощущениям его корпус нагрелся. По данным щупа температура внутри поднялась. Щупу нужно какое-то время для того, чтобы измерить температуру. Нам придется подождать. Так как чайник работает, температура будет постепенно расти, буквально через несколько секунд после погружения щупа в воду температура у нас поднялась до 36 градусов, то есть в 2 раза. Снова достаем щуп, закрываем крышку и ждем еще 5 минут. Прошло еще 5 минут, чайник у нас уже внутри хорошо запотел, то есть температура поднимается, и сейчас мы увидим, насколько высоко. Температура растет стремительно, предыдущий показатель был 36 градусов, 38, сейчас уже температура, хотелось бы сказать, удвоилась, но пока увеличилась, наверное, в половину. Так, 10 минут и у нас условно 55 градусов. Ждем еще 5 минут. На 15 минуте у нас уже начали появляться пузырьки в воде. Температура растет не так стремительно, как хотелось бы, но растет. Уже даже верхняя крышка горячая и тактильно рукой ощущается, что воздух в чайнике тоже горячий. Температура уже поднялась достаточно высоко. Выше половины необходимой нам. Скоро уже будет достаточно для заваривания зеленого чая, но все-таки я хочу дождаться именно кипения.
Предположим, на 15 минуте мы нагрели воду до 72 градусов. Засекаем еще 5 минут. Прошло еще 5 минут, то есть суммарно уже 20 минут мы кипятим воду. Там вода уже достаточно горячая. Страшновато и руку подносить к чайнику, уже ощущается высокая температура. Сейчас посмотрим. Я думаю, спустя 20 минут мы уже сможем себе позволить зеленый чай. Ура! Минимальный рубеж достигнут, но нам все-таки нужен кипяточек. Сейчас подождем еще. Держать уже тяжело щуп. Уже пар горячий идет с чайника. Ну, предположим, на 20 минуте температура 84-85 градусов. Ждем еще 5 минут. Примерно на 4-й минуте чайник сам выключился, сработал термостат. То есть он остановил наш эксперимент немножко даже раньше, чем мы планировали. Соответственно, я понимаю, что сейчас он достиг какой-то максимальной температуры, заложенной его конструкторами. Вода в чайнике действительно очень горячая. Держать щуп невозможно, то есть идет пар, его не видно. Но, тем не менее, температура высокая. К сожалению, достичь температуры кипения мы не смогли, но я вижу, что температура точно сейчас поднимется до 90 градусов. Или не поднимется. Буквально 1,2 градуса нам не хватило для того, чтобы достичь какой-то круглой цифры. 88,5 градусов, и чайник автоматически отключился. В каждый из стаканов я насыпал немножко зеленого чая, заливаем условным кипятком. Делаю это все ради прикола, так как у эксперимента должна была быть какая-то цель. В моем случае цель заварить чай. К сожалению, накрыть стаканы нечем, поэтому завариваться он будет так. Температура 90 градусов подходящая, в принципе, для заваривания зеленого чая, для различных там пуэров и так далее. Для черного чая рекомендуется температура около 100 градусов, практически кипяток, но это не означает, что, например, черный чай не заварится при температуре 90. Также в такой воде можно, например, приготовить кофе, но только растворимый. Для заварного кофе все-таки уже понадобится более высокая температура. Другой вопрос — это то, что для того, чтобы нагреть половину объема чайника 600 мл, нам пришлось подождать 24 минуты. И это, на мой взгляд, достаточно долго. С другой стороны, для достижения температуры 90 градусов нам понадобилось целых 24 минуты. Конечно, если немножко увеличить напряжение, возможно, понадобится меньше времени, но разница составит буквально несколько минут. Все равно для того, чтобы вскипятить воду для одной большой чашки, либо для двух средних, понадобится около 20 минут времени. Если же мы будем кипятить полностью объем чайника, времени понадобится гораздо больше. И здесь автомобильный чайник, конечно же, уступает обычному бытовому. Но также стоит отметить, что данное устройство предназначено для каких-то непредвиденных, экстренных ситуаций, когда нет возможности добыть кипяток каким-то другим способом. И в такой ситуации подождать 20-30 минут — это гораздо лучше, чем вовсе остаться без кипятка. Как говорится, на безрыбье и рак рыба. Поэтому, если вы иногда оказываетесь в таких ситуациях, что вам нужна горячая вода, а добыть ее негде, то данное устройство вполне способно удовлетворить какие-то ваши потребности. Если же вы хотите очень быстро напиться горячим напитком, то за полчаса на трассе, я думаю, можно добраться до
какого-то ларька, магазина, где вам с удовольствием приготовят любой напиток желаемой температуры. На этом у меня, как обычно, все. Если видео было полезным и интересным, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал.